Сегодня буду показывать, как ловить ротана. Вот берем вот такой крючочек с червячком и вот такую вот поплавочек. Вот такую удочку зимнюю и закидываем. Раз, два, три. Даже за 3 секунды клюнул у нас ротан, не за 10. Вот, смотрите, какой ротанчик у нас клюнул. И мы его выбрасываем, как добрые люди, отпускаем такого маленького экземпляра. Пусть живет.